Дождь яростно хлестал по мостовым, когда она вдруг заметила его, изможденного, насквозь промокшего бродягу, жмущегося к стене ее цветочного магазинчика. Сердце сжалось в тисках жалости. Что-то внутри нее сломалось. Она сунула ему ключи от своей загородной усадьбы, а ровно через неделю, примчавшись туда без звонка, замерла в шоке от увиденного. Друзья, добро пожаловать на канал «Слушаю тебя». Пока мы погружаемся в эту трогательную повесть о столкновении двух забытых душ, поделитесь в комментариях, откуда вы нас слушаете? Из гудящего хаоса большого города или из сонного приморского уголка? Нам так нужно вообразить, где сейчас обитают эти теплые сердца, что впитывают наши сказания. Ваза с нежными лилиями выскользнула из пальцев Вероники именно тогда, когда колокольчик у двери пропел о свежем госте. Стекло разлетелось вдребезги, будто хрупкий иней на тысячи игл. Вода разлилась лужей. Что за напасть? Выдохнула Вероника, падая на колени и хватая большие осколки. «Извините, подождите секунду». Незнакомец учтиво отшатнулся к выходу, бормоча о том, что вернется попозже. Колокольчик звякнул на прощание. И вот уже Ирина опустилась рядом. 22-летняя ассистентка с волосами, что еженедельно меняют оттенок, на сей раз пылающий рыжий. «К добру это!» — подмигнула Ирина, убирая взбунтовавшийся локон. «Стекло к удаче разбивается, разве что не эта венецианская красота, что дороже твоей месячной копейки», — простонала Вероника, выискивая острый осколок, острый как кинжал. Ирина лишь плечами пожала, не тронувшись упреком. «Все равно удача», — бабушка шептала. «Чем богаче разбитые, тем богаче радость впереди». Вероника поймала укол зависти к этой легкости. 40 лет всякая оплошность, как удар судьбы, что вот-вот ударит в спину. Особенно, когда ты вдова, женщина одна, и твой крошечный бизнес висит на волоске от твоей воли. «Дай тряпку из чулана и доделай аранжировку», — велела она, вставая. «Иначе Петрова нагрянет за своим праздничным букетом, а у нас лужи и недоделки». День покатился по накатанной. Звонил телефон, валивались покупатели. Свежие букеты звали к себе, векселя требовали денег. Вероника, как всегда, утонула во времени, пока не глянула в витрину и не застыла от жуткой сцены. У помойных урн напротив, у бакалейки, шарил кто-то. Высокий, сутуленный, в тряпье без света и кроя, он рылся в отбросах, выуживая мелочи и запихивая в ободранный мешок. С ее места лица не разглядеть. Лишь тень. Черная клякса на сером холсте улицы. Эта жуткая картина вцепилась в нее когтями. Обыденный кошмар, от которого все отводят очи, вдруг парализовал взгляд. Каково это — рыться в грязи чужой? Кольнуло в груди, прижимая к себе крохотный фиалковый горшочек. Что творится в душе, пока жизнь катит пропасть? «Вероника Павловна!» Голос Ирины вырвал из транса. «Вас телефону, оптовики по поводу свежих хризантем». Вероника отвернулась, но призрак УУН преследовал весь день, вспыхивая в мыслях, как ехидная песня. Утро следующего дня, и он там опять. Вероника узрела его, отпирая лавку. Его обтрепанный контур в рассветном сиянии казался еще абсурдней на выметенной мостовой, как пятно на свежевыглаженной ткани. Теперь она разглядела ближе. Мужчина за 50, но улица стирает годы без пощады. Борода, комок спутанного мха, волосы — жирные сосульки. Одежда, наслоение, майка, сорочка, пиджак с облещим рукавом. Все в пепельных тонах, пропитанное смогом. Но ее пронзила грация движений. Он крался тихо, избегая глаз. При людях, в тень, словно стыдя своей тени. Ни ярости, ни хмеля походки. Словно рутинный труд выживания, проделанный вполголоса. На кого уставились? Ирина вынырнула сбоку, высовывая нос в стекло. «Так, ни на кого!» — буркнула Вероника, разглаживая экспозицию. «Просто в раздумьях». Ирина просекла и скривилась. Этот тип здесь уже неделю болтается. Шепчут, был когда-то приличным, да спился. И привет, пропасть. Типичная байка. «Кто шепчет?» — удивилась Вероника, поражая скороспелым сплетням. «Барменша из забегаловки», — фыркнула Ирина. «Парень ее в охране, навидался». Вероника чуть не возразила, что не все падшие из одной оперы, но осеклась.
Ей то, что долгов по горло. Поставщики на нервах, соперники крадут народ. На третий день хляби разверзлись. Ливень хлестнул с ночи, к обеду сплошной шторм. Улицы вымерли, народ не шел. Вероника уткнулась в сайты и отчеты, пока Ирина ковыряла с орхидеями. В такую хмарь, ни души. Зевнула Ирина в 5, щурясь в мрак. «Давай свалим пораньше». «У тебя романтика», — усмехнулась Вероника, предугадывая. «Откуда ведаете?» Ирина зарделась, щеки вспыхнули. Он из нотного ларька напротив, гитарист. «Беги!» — оборвала Вероника. «Забери мой зонт, огромный, черный». Девчонка засияла, чмокнула щеку и спорхнула прочь, оставив шлей юности и ярких, дешевых ароматов. Магазин затих, лишь барабанит дождь по черепице. Вероника обожала эти паузы, неспешно творить букеты, шептаться цветами, что, она клялась, отзывались эхом. Она как раз увязала белоснежные розы, когда гром обрушился, как приговор. Вспышка молнии разорвала тьму, и в ней он, черный силуэт, скорчившийся у стены под карнизом. Сквозь витрину, борода в грязи, вихры в лужах, тряпье, что липло к коже. «Только этого не хватало», — прошептала она пустоту, хотя эхо отозвалось холодом. Телефон онемел на полчаса. Ни заказа, ни голоса. Дождь спугнул всех. А этот нищий у порога — крах ее репутации. Вероника швыркнула ножницы и обвела взглядом, ища щит. На всякий пожарный. Вдруг он взбесится или налижется. Швабра в углу. Вот. Схватив древко, она рванула к двери. «Прогнать поскорее. И ладно», — твердило сердце, распахивая створку. Ветер швырнул ледяной хлест. Сжимая оружие, Вероника выскочила под навес. «Эй!» — гаркнула она, вливая в крик всю суровость. «Уйдите отсюда. Частное место. Вы отгоняете покупок». Фигура дернулась, медленно вскинула голову. Свет витрины вырвал из мрака иссохшее лицо, заросшее колтуном бороды и мокрыми космами. Пиджак, когда-то строгий, ныне в лохмотьях. Штаны, клочья на костях. Из башмака с оторванной стелькой торчала рваная ветошь. «Простите», — выдавил он, вставая с хрипом. «Не хотел мешать. Ухожу сейчас». Вероника окаменела, голос его. Ни угрозы, ни хрипа алкаша, лишь изнеможение и тень былого благородства. Словно профессор в костюме клоуна. «В городе мало углов, а вы у моего крыльца». Выдавила она, хватка на швабре ослабла. «Зачем именно тут?» Мужчина нагнулся, сгребая хлам, обтрепанный куль и тонкий коврик, пропитанный водой. «Тут мирно», — отозвался он, сворачивая тряпку. «Навес просторный, но вы правы. Нет права вторгаться». В кульке мелькнул ломоть черствого хлеба, укутанный в чистый лоскут. Этот жалкий трофей хранился, как реликвия. В груди у нее кольнуло, острее ножа. Гром разнес небо, ливень взревел вдвое свирепей. Он, собравшийся, шагнул в пучину, не смея вымолвить. Еще чуток. «Стойте!» — вырвалось у Вероники, шокируя саму себя. «Куда в эту бурю?» «В подвал у станции», — он пожал плечами. «Там теснота. Полгорода в куче, но хоть потолок. Без попрошайничества, без стонов.